Всем здравствуйте! Сегодня хочу предложить вам связать вот такого красивого цыпленочка. Вот как он смотрится. Это цыпленочка можно поставить. Сейчас здесь немного выровнять дно. И цыпленочек вот будет так стоять. Вязать его очень легко, очень просто, так как мы вывязываем основу. Вот такую одним цветом. Далее делаем обвязку, вывязываем гребешки и оформляем вот лапки, клювик, приклеиваем глазки. И расход пряжи тоже небольшой, так как игрушка по размерам небольшая. И по сантиметрам покажу. Если вместе с гребешками так немного, то 7 сантиметров. Мы уже вместе с вами по такой схеме вязали вот таких зайчиков. Ссылку на мастер-класс этих зайчиков я оставлю на видео и под видео. И далее, как вязать вот такого цыпленка, я вставлю видео с мастер-класса, как мы вяжем зайчика, только зайчика вяжем двумя цветами, а цыпленка я вяжу одним цветом. Для цыпленка использую полухлопковую пряжу в 50 граммах 160 метров. И крючок возьму 2 миллиметра. Начинаем вязать снизу вверх и берем цветную пряжу. Делаем кольцо амигуруми. В это кольцо ввязываем 8 столбиков без накида. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Колечко затягиваем. В первом ряду получилось 8 столбиков. Переходим на второй ряд. Во втором ряду в каждый столбик предыдущего ряда вяжем по прибавке. 1, 2. Берем маркер. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 и 16. Во втором ряду 16 столбиков. Третий ряд вяжем 1 столбик. Следующий прибавка. И так вяжем до конца ряда. 1 столбик, прибавка. Повторяем 8 раз. В конце третьего ряда 24 столбика. Четвертый ряд 24 столбика без изменения. Довязываем их до конца ряда. Пятый ряд 3 столбика, 1, 2, 3 и прибавка. Повторяем так 6 раз. В конце пятого ряда 30 столбиков. И по 30 столбиков провязали с 6 по 12 ряд. 6, 7, 8, 9, 10, 11 и 12. И теперь вяжем 13 ряд. Здесь провязываем 30 столбиков без накида, но только вот за заднюю стенку. И вот так продолжаем вязать до конца ряда.
И далее я вставлю видео, как мы с вами вязали вот таких зайчиков. У них я меняю цвет пряжи, у цыпленка я не меняю, продолжаю вязать желтым цветом. Так как зайка и цыпленок вяжутся по одной схеме. И 14 и 15 ряды тоже провязали по 30 столбиков. Теперь 16 ряд. Вяжем 13 столбиков. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 и убавка. Повторяем второй раз. 13 столбиков. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, убавка. В конце 16 ряда 28 столбиков. 17 и 18 ряды тоже вяжем по 28 столбиков. И вот по 28 столбиков провязали 17 и 18 ряды. 19 ряд. 5 столбиков. 1, 2, 3, 4, 5, убавка. Повторяем так 4 раза. В конце 19 ряда 24 столбика. Наполнили игрушку наполнителем. И 20 ряд. 2 столбика. 1, 2. После 2 столбиков убавка. Повторяем так 6 раз. В конце 20 ряда 18 столбиков. 21 ряд. 18 столбиков. Довязываем до маркера. 22 ряд. 1 столбик и убавка. Так, повторяем до конца ряда. Таких 6 повторений. В конце 22 ряда будет 12 столбиков. Дозаполняем еще наполнителем и вяжем последний 23 ряд. Здесь 6 убавлений подряд. Довязываем их самостоятельно. Теперь спрячем верхнюю дырочку за передние стенки каждого столбика. И так доходим до того места, с которого начинали. Ниточку затягиваем, прокалываем в середину и выводим сбоку. Вот спрятали дырочку, и вот получается такая форма. Сейчас делаем обвязку. Разворачиваем вот так игрушку. И за вот эти передние стенки, которые остались, я присоединяю пряжу. Так, сюда же провяжу столбик без накида. И теперь пропускаем один столбик вот здесь, и за следующий столбик вяжем столбики с накидом.
6 штук. 1, 2, 3, 4, 5 и 6. Провязали 6 столбиков. Одну петельку пропускаем, через петельку делаем столбик без накида, снова одну петельку пропускаем и через один столбик провязываем снова 6 столбиков с накидом из одной петельки. 1, 2, 3, 4, 5 и 6. Один столбик пропустили, следующий столбик без накида. И снова так чередуем, вот как с вами вязали до конца ряда. И чтобы вот красиво закончить ряд, сейчас я вам покажу. Вот я провязала веер, теперь сделаю одну воздушную петлю и здесь пропущу не один столбик, а 1, 2 и в третий провяжу столбик без накида. Это для того, чтобы красиво закончить ряд. И вот здесь тоже сделала одну воздушную петлю, пропускаем 1, 2 и вот в третий провязываем веер и вот вяжем 6 веерочков, 4, 5, 6, вот, и делаем соединительную петлю, тот столбик, вот с которого мы и начинали. Вот, и так получается, что мы вот красиво все закончили этот ряд. Ниточку отрезаем и прячем вовнутрь изделия. Вот получилась такая основа для цыпленка. Я еще приклеила глазки, они 8 миллиметров. И теперь беру оранжевую пряжу, будем вышивать вот ножки, лапки внизу. Оставляем хвостик. Так, делаем треугольник и еще добавляем посередине, прошиваем. Вот вышили одну лапку, переходим, здесь вышиваем вторую лапку. И этой же пряжей буду вышивать клювик. Сделали такой вот треугольник. И так делаем несколько стежков для того, чтобы заполнить этот треугольник. И теперь в верхней части тоже делаем несколько стежков для того, чтобы вот верх клювика смотрелся красиво.
И вот здесь еще одну пролаживаем. И переводим ниточку вниз, там где мы оставили хвостик, делаем узелок и прячем эти ниточки. Еще забыла дополнить, что этой же оранжевой ниточкой можно вышить вот такие щечки под одним глазиком и переходим ко второму глазику. Вот так. А потом уже переводить нитку вниз и завязывать на узелок. Теперь вывяжем гребешок, присоединяем пряжу. Сюда же я провяжу столбик без накида, воздушная петля. И вот в следующие столбики провязываю столбики с накидом. 1, воздушная петля. Сюда же провязываю второй столбик с накидом, воздушная петля, третий столбик с накидом, воздушная петля и четвертый столбик с накидом, воздушная петля. Теперь один столбик пропускаю, под следующие делаем соединительный столбик, воздушная петля и снова провязываем 4 столбика с накидом, между ними по одной воздушной петле. Вот я сделала такие 3 гребешка, и цыпленок готов. Всем спасибо за внимание. До новых встреч!